Я объявляю о проведении специальной военной операции. Друзья, я собрал вас здесь для борьбы против всего Запада с их ложными ценностями. Вместе мы сокрушим гегемонию США и покажем истинную силу нашего союза. Ось, тримайте десятую частину от потребную вам військової допомоги. И нехай вам счастить. О, так, и по быты не быйте. Мы ж не хотим эскалаций. Это было странно. А мы точно совсем НАТО воюем в Украине? Э, да точно, точно. Просто у них так принято. Ограничивать своих союзников и связывать им руки. Какие они залкие. И слабые. М -м -м, хорошо. Вот именно. Я развязал кровавую войну в самом центре Европы. А она изо всех сил пытается ее не замечать. Уже третий год безнаказанно уничтожаю города и мирное население Украины. Они гордятся, что не допускают эскалации, не давая оружия для защиты. Мы ежедневно совершаем рекордное количество преступлений. А Россию даже из ООН не исключили. Я нарушил все возможные правила и договоренности. Но они все еще надеются договориться со мной о мире. Слабые. Жалкие. Хорошо. Друзья, Запад сейчас уязвим как никогда. И мы стоим перед началом новой эпохи, где наши правила, наша сила и наше видение мира будут определять будущее. И никто нас не остановит. Слабый. Жалкий. Хорошо.